1, 7 и 9 домов по причине незаконного начала строительства стройки 12-этажного дома. Компания Днепропетровская набережный квартал в том году получила документы на застройку, постройку этого 12-этажного дома. По документам очень много нарушений. Значит, скажу, что наш район построен изначально на плавнях и на болоте. Мы находимся в 100 метрах буквально от Непра, но по документам для постройки такого дома указано... Категория грунта 2, которая не требует экспертизы. То есть экспертиза здесь не проводилась ни земельная, ни ландшафтная, ни состояние домов. В законодательстве прописано, что эти дома должны ремонтироваться капитально каждые 7 лет. Вот этим домам по 45-35 по 35 лет в них не проводились никакие ремонтные работы, причем глобальные. У нас первый дом имеет в частности трещины, серьезные трещины. У нас очень ужасно. ужасное, саме ужаснее состояние в корень. Ви, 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 ви ж тоже можете саме визвотити, що волочин з архітектури. туда, что тут, що політик, хлопці, что ви правда не кажете, чого колешка вытягивали? Вам же говорять полком не дав той ксок землі. А ви... ми, ми беремо 10 соток. Ні, а тоді прошлый раз. Прошлий раз Прошли колешків, що в прошлый раз. Риф. Я, вы я это вы говорите про на сегодняшний момент, в принципе, какая разница? Это, э... это большая разница. Ну, Нет, это я, не большая разница. Мы скажу, работаем, люди. государство часто мы работаем в одном одной законодательной базе. Yep. И оно одинаково для всех. Что для частника, что для государства, yep. что для всех. Поэтому мы если мы все на сегодняшний да? момент мы это декларировали с самого начала, о что мы э, действуем, мы будем действовать исключительно в рамках действующего законодательства. Мы не создаем никаких движений, не делаем ни одного действия, которое бы противоречило законодательству или ущемляло чьи-то права больше и не меньше только так как это разрешено законом. мы готовы предъявить все необходимые документы у них у них очень плохая репутация застройщик который не заканчивает своей ну, они работают по, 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 по принципу финансовой пирамиды что-то такое это они собирают вкладчиков которые э, скажем так э, часть носит деньги, совершенно верно да то есть недостройки да и потом если по принципу какого схватило этих денег дострой а не хватило. Нет инвестора и все. Факт в том, что мы вас выбрали мэром, мы вас выбрали своим богом города. Будь ласка, заступиться за нас. Мы вас очень-очень просим. Это не только я, а все люди микрорайона номер один. Игорь Александрович нам сейчас обещает, что ни одна лопата, ни один кусочек земли, ни одно бревнышко не будет здесь ни вбито, ни вкопано значит, не до выяснения обстоятельств. Да.